Бисмиллах, альхамдулиллах, вассалату вассалям, аля расулиллах, саляму алейкум ва рахматуллахи ва баракатух. Сегодня у нас 6-я лекция. Я, иншаллах, постараюсь сегодня дойти до финиша, хотя на самом деле материала еще много. Вчера мы с вами завершили киям, то есть такбиратуль ихрам, как мы входим в состояние храма, намаз. Потом мы с вами поприветствовали Царя небес и земли, то есть начало приветствия. Потом попросили у Аллаха помощи, чтобы Аллах защитил нас от шайтана. Затем у нас началось общение. Сура Фатиха, другие суры, мы, стоя, слушали слова Аллаха. И вот мы завершили киям и переходим уже с кияма на другое положение, которое называется рукух. Рукух, то есть первое блюдо мы завершили со своими напитками, где что, так ведь, каждый из которых имеет свою пользу, свой вкус, свой аромат. Все, мы перешли к рукух. Рукух – это когда твоя смиренность твоего сердца ты показываешь в своем положении. Когда ты голову опускаешь, совершая поясной поклон. И правильный поклон, рукух, когда у тебя спина абсолютно прямая. Если, конечно, здоровье позволяет, потому что есть пожилые люди, есть другие, которые, может быть, у него проблемы с позвоночником, с поясницей, он не может до конца занять это положение идеального рукуха. Идеальный рукух – это когда человек стоит, у него руки на коленях, ноги прямые, руки прямые и спина идеально прямая. Голова в это время продолжает спину, на уровне спины. И, как говорится в хадисе, не нужно уподобляться ослу, который, когда тянет, он или вот так делает осел, или вот так. Поэтому не надо не поднимать голову с уровня спины, не надо не опускать голову. Поэтому все ровно. Если, еще раз говорю, если физические возможности человека дают ему такую возможность. Потому что наша проблема еще в том, что многие, особенно пожилые, они могут начать совершать намаз в 60, в 70 лет, а когда спина не совершала первые 60 лет его жизни, то в старости иногда тяжело. Так ведь? Но мы должны знать, идеальный рукух. Идеальный рукух – это когда голова продолжает спину, спина ровная. В нашем ханафитском мазхабе глаза смотрят куда во время рукуха? На пальцы ног. А другие мазхабы, есть ученые, которые говорят на макану суджуд, на место суджуда. Но в нашем мазхабе мы смотрим на пальцы ног. И это есть рукух. Какие зикры говорил пророк, саллаллаху алейхи вассалям, во время рукуха? Я хочу быстро прочитать один хадис, который передал имам Муслим и рассказывает Хузайфа ибн Яман. Здесь он описывает молитву пророка, саллаллаху алейхи вассалям. Там немножко не только про рукух, но я думаю, этот хадис будет полезен нам. Хузайфа ибн Яман рассказывает, что однажды ночью я совершал молитву вместе с пророком. То есть пророк, саллаллаху алейхи вассалям, совершал ночной намаз. То есть тахаджуд, киямуль лейль. Да? Он встал за ним и начал вместе с ним совершать намаз. Посланник Аллаха, Хузайфа рассказывает, начал читать после Фатиха суру Бакара. И я подумал,
То есть он за ним стоит, и когда он услышал, что пророк ﷺ начал читать суру Бакара, я, говорит, подумал, что он совершит руку, когда прочитает 100 аятов из суры Бакара. То есть вот он прочитает 100 аятов, и затем он скажет Аллаху Акбар, а я уже за ним совершу поясной поклон. Однако, когда пророк завершил 100 аятов, он продолжил дальше. То есть он не стал останавливать чтение Корана. Тогда я подумал, то есть это во время намаза он думает, да? Я подумал, что он будет до конца читать суру Бакара. Сколько суру Бакара? А? То есть 2 с лишним джуза. То есть получается, мы на таравих первые 2 дня только Бакара читаем. За весь намаз. 2 дня, так ведь? И вот я подумал, что он прочитает эту суру полностью. И он продолжал читать. То есть он завершил, но не стал совершать рукух. То есть он дальше начал читать. И он начал читать сурату Ниса. То есть он завершил, полностью прочитал суру Бакара, это первый ракагат. Потом он начал читать суру Ан-Ниса. Потом он начал читать сурату Аль-Имран. И полностью прочитал ее. И когда посланник Аллаха читал эти аяты, он выговаривал каждую букву. То есть он не торопился, он четко выговаривал каждую букву. И я слышал, когда он доходил до какого-либо аята, в котором содержится веление прославлять Аллаха, Аллах говорит, прославляйте Аллаха, он останавливал чтение и начал прославлять Аллаха. То есть, где Аллах говорит, восхваляйте Его, он начал говорить, альхамдулилля. То есть, начал восхвалять Аллаха, зикр. Когда он доходил до аята, в котором содержится веление обращаться к Аллаху с мольбами, он останавливал чтение и обращался к Нему с мольбой. Когда доходил до упоминания о необходимости обращаться к Аллаху с просьбой о защите, истиаза, да, он останавливался и просил у Аллаха о защите. И вот так он прочитал суру Бакара, сурату Ниса, Аль-Имран полностью. Это молитва пророка, саллаллаху алейхи вассалям. Затем он склонился в поясном поклоне. Вот он, долгожданный рукух, и стал говорить «Субхана Раббияль Азим». То есть пречист мой Господь, Субхан, пречист Раббия, мой Господь, Аль-Азим, великий, пречист мой Господь великий. Затем я слышал, что он сказал следующие слова. Сами Аллаху лиман хамидах. Самиа слышит Аллах лиман хамидах, того, кто восхваляет его. Сами Аллах, то есть, когда мы поднимаемся с рукуга, вот посланник Аллаха говорил, слышит Аллах того, кто восхваляет его. Когда он выпрямился, Хузайфа говорит, пророк, саллаллаху алейхи вассалям, сказал, «Раббана лакаль хамд». То есть сначала он сказал, да слышит Аллах того, кто восхваляет его, а потом восхвалил его. То есть сначала имам же говорит, а мы затем что делаем? Восхваляем. Потому что Аллах слышит того, кто восхваляет его. «Раббана, о наш Господь, лакаль хамд». Тебе принадлежит вся хвала. Поэтому мы вот эти все слова должны понимать. Мы должны понимать, для нас запомнить Аллаху Акбар намного проще, да? Хотя об этом мы тоже отдельно говорили. Но сами Аллаху лиман хамида означает, слышит Аллах того, кто восхваляет его, и сразу же мы восхваляем. О наш Господь, Раббана, лакаль хамд, тебе вся хвала. Затем он выпрямился. Идет у нас второй киям. Давайте вот так мы назовем. Это все в первом ракагате, то есть первый ракагат это киям, рукух, второй киям и 2 суджуда. Так ведь? Вот давайте возьмем это один ракагат.
Получается, после рукуга идет второй киям. Он выпрямился и оставался в таком положении почти столь же долго, сколько длился его поясной поклон. То есть, получается, посланник Аллаха, вот эти положения, то есть рукух, после рукуга, вот это второй киям, суджуды, они примерно у него были одинаковые. Они длились одинаково у него. Затем он совершил земной поклон, суджуд, и сказал в этом положении «Субхана», начал повторять «Субхана Роббияль А'ля», то есть пречист мой Господь, Роббия, не Роббана, Роббия, мой Господь, Аль-А'ля, наивысочайший. Ну, то есть Аллах, Его качество, Его величие выше всего, так ведь? И его поклон, суджуд, продолжался почти столько же времени, сколько он провел стоя. То есть после рукух, потом такое же время киям, потом суджуд примерно такое же время. Этот хадис передал имам Муслим. Получается, самый основной зикр во время рукуа, это доступный для нас, который все мы знаем, да, и в книгах намаза прежде всего этот зикр приводят. Вот, получается, этот зикр передал нам Хузайфа ибн Ямен, это в Сахих Муслим. Субхана Роббияль Азим. То есть мы говорим, пречист мой Господь великий, Аль-Азим, величайший. Но, дорогие братья, мы должны знать, что посланник Аллаха не ограничивался только этими словами. Есть другие хадисы, где мы видим, что во время поясного поклона, рукуга, пророк, саллаллаху алейхи вассалям, обращался к Аллаху и с другими зикрами. Все их мы не будем приводить, но буквально один зикр. Также мы видим Сахих Муслим, у имама Муслима. Этот зикр передает Али ибн Абу Талиб. Пейгамбарыбыздың күйеуі была инде, да, Али ибн Абу Талиб рассказывает, что посланник Аллаха, саллаллаху алейхи вассалям, когда совершал поясной поклон, рукух, во время намаза, он обращался к Аллаху следующими словами. Аллахумма лака ракат, ва бика амант, ва лака аслямт, хаша'a лака сам'и, ва басари, ва мухи, ва азми, ва асаби. Это достоверный хадис в Сахих Муслим. В переводе означает Аллахумма, о Аллах, Аллахумма, лака ракату, тебе я совершил рукух, то есть свой поясной поклон. Лака ракату. Ва бика аманту, и в тебя я уверовал. То есть иман китердым сиңа, в тебя я уверовал. Ва лака аслямту, и тебе я покорился, предался. Аслам, ислам, то есть это твое подчинение, то есть тебе я подчинился. Поэтому пророк, саллаллаху алейхи вассалям, говорил: о Аллах, я перед тобой сделал рукух, то есть склонил свою голову, в тебя я уверовал и тебе я подчинился. Все, ислам, я подчинился, аслямту. Дальше пророк, саллаллаху алейхи вассалям, перечисляет, какие его органы его тела покорились перед ним. Он говорил: хошага лека, то есть смирились перед тобой, смирились. Сам'и, что? Слух мой смирился перед тобой. Ва басари, зрение мое смирилось перед тобой. Ва мухи, разум мой, разум мой смирился перед тобой. Ва азми, азми — это мои кости, все мои кости, они смирились перед тобой. Ва асаби, асаб — это уже получается сіңірлер, сухожилие, да?
То есть все мои органы, они смирились перед тобой. Есть еще другая версия этого хадиса, где пророк, саллаллаху алейхи ва саллям, еще говорил «Вамастакаллят бихи кадами», то есть смирились перед тобой все мои органы, которые несут мои ноги, мои ступни. То есть, получается, мы наступаем ногами, и вот все, что несут мои ноги, все они покорились тебе. То есть смиренны перед тобой. Вот эти слова зикра, дорогие братья, если, конечно же, есть возможность, нужно найти эту возможность, можно использовать во время рукуа. То есть, если человек совершает, например, один намаз, никуда не спешит, после того, как он повторяет 3, 5, 7 раз традиционные зикры «Субхана Раббил Азим», он может оставаться в положении рукуа и уже обращаться к Аллаху с этими зикрами. Вот. А значение именно в основе этих зикров лежит что? Возвеличивание Аллаха. Дальше, да, можно один раз. Дальше мы выходим с положения рукуа и снова переходим в положение чего? Киям. То есть это уже более короткий у нас второй киям, да? Вот здесь, для того, чтобы твой второй киям был правильным, ты должен выпрямиться до конца. То есть есть люди, которые не могут выпрямляться. Я не говорю о них. То есть для того, чтобы твой намаз был действительным, ты должен делать каждый рукн, каждый фарз, столб намаза, ты должен делать как? Совершенным образом. То есть если ты делаешь рукух, во время рукуха ты должен выпрямить спину и успокоиться. Вот это и есть рукух. Если ты до конца не спустился и уже поднимаешься, рукуха нет. И ты нарушаешь правило намаза, которое называется итминан. То есть это общее правило требования намаза итминан, то есть дословно спокойствие, успокоение. То есть твоя спина должна принять положение рукуа и успокоиться. Если кто-либо из молящихся спускается, но до конца не спустился, уже поднимается, потому что он торопится или еще что-то, все, он испортил рукух, испортил свой намаз. Следующий рукн, он должен выпрямиться. Если кто-либо из молящихся, к сожалению, мои глаза это очень часто видят. Если кто-либо из молящихся братьев и сестер, он выходит из положения рукуа, но до конца не делает киям, не выпрямляется, уже уходит на суджуд, он испортил рукн. Это очень опасная вещь, дорогие братья. Очень опасная вещь. Поэтому нужно до конца дойти. Сколько тебе Аллах дал, здоровье, возможно. Выпрямился, успокойся. Успокоился, дальше идешь на суджуд. Даже вот эти зикры, Субхана Раббил Азим, Субхана Раббил Агля, Раббана лакаль хамд, хукам какой? Их обязательно говорить? Это все сунна. Если ты не будешь говорить, намаз не испортишь. Но если ты до конца не сделаешь вот этот рукн, ты можешь потерять намаз. Поэтому не обязательно во время рукуа, поймите это, во время рукуа не обязательно говорить Субхана Раббил Азим или другие зикры. Напитки не обязательно здесь. Но обязательно само блюдо, а оно истинно будет правильным, если ты взял положение рукуа и успокоился некоторое время, потом только поднимаешься. Поднялся, успокойся, потом только спускаешься на суджуд. Вот. Мы выпрямляемся. Когда пророк, саллаллаху алейхи ва саллям, выходил с положения рукуа и принимал киям, он говорил не Аллаху Акбар, а Самигаллаху, слышит Аллах, лиман хамида, того, кто
восхваляет его. Эти зикры мы тоже находим в том же хадисе, который рассказал нам Хузайфа в Сахих Муслим. Идем дальше. Когда выпрямляемся, мы говорим, какие слова? Раббана, о наш Господь, лякаль хамд. Тебя мы восхваляем. Есть еще другой вариант. У Бухари и Муслима есть хадис, который передает нам Абу Хурайра, радийаллаху анху, что посланник Аллаха, саллаллаху алейхи вассалям, сказал: если имам во время молитвы скажет «Сами Аллаху лиман хамида», слышит Аллах того, кто восхваляет его, то те, кто за ним, пусть скажут «Аллахумма раббана валякаль хамд». Вот здесь уже немножко другой вариант. Так ведь? Тот вариант Хузайфа слышал от пророка, что он сказал «Раббана лякаль хамд». Это в книгах намаза. А вот здесь у Бухари и Муслима немножко уже другой вариант, где добавляем «Аллахумма» и одну букву «ва» добавляем. «Аллахумма раббана ва лякаль хамд». Здесь разница в том, что мы обращаемся к Аллаху, Его величайшим именем, Исму Ахзам, да? А затем мы делим вторую часть зикра, мы говорим «Раббана, Ты наш Господь, и Тебе вся хвала». То есть в том варианте мы говорим «О наш Господь», то есть обращение «Раббана», Тебе вся хвала, а здесь говорим «О Аллах, Раббана, Ты наш Господь, и вся хвала Тебе». Получается, значение второго варианта зикра чуть шире, чуть больше. Поэтому мы можем использовать иногда «Раббана лякаль хамд», иногда «Аллахумма раббана валякаль хамд». Тот Сахих Муслим, здесь от Абу Хурайры, Бухари и Муслим. И еще, дорогие братья, можно чуть-чуть усложнить этот зикр, еще дополнить. Это уже третий вариант у Бухари. Хадис нам рассказывает сподвижник Рифаа ибн Рафиа, радийаллаху анху. Как-то раз он рассказывает, что мы совершали намаз за пророком, саллаллаху алейхи вассалям. То есть идет джамагат намаз кто проводит? Пророк, саллаллаху алейхи вассалям. После совершения рукуга посланник Аллаха поднялся и сказал: «Сами Аллаху лиман хамида». Да слышит Аллах того, кто восхваляет его. И в это время мы услышали, как кто-то сзади, кто это? Из подвижников кто-то, так ведь? Когда он услышал слова пророка, слышит Аллах того, кто восхваляет его, он захотел восхвалить Аллаха. И он сказал следующие слова вслух. «Раббана валякаль хамд, хамдан кафиран таййибан мубаракан фи». То он прямо поддался чувствам, да, захотел побыстрее восхвалить Аллаха, потому что имам же сказал «Сами Аллаху лиман хамида», да? И он сказал вот эти слова. В переводе означает «Раббана валякаль хамд», «О наш Господь, Тебе вся хвала», но не просто хвала, «хамдан кафиран», то есть мы восхваляем Тебя многократной хвалой. Таййибан, прекрасной хвалой, мубаракан фи, то есть благословенной хвалой, где много бараката. Получается, Раббана валякаль хамд, хамдан кафиран, таййибан, мубаракан фи. Все, они продолжают молиться. Посланник Аллаха завершает намаз, поворачивается в сторону сподвижников и говорит: «Кто там сказал эти слова?» И сподвижник один говорит: «Это я Расуль Аллах». И тогда посланник Аллаха, алейхиссаляту вассалям, говорит: «Как только ты сказал эти слова, я увидел более 30 ангелов, они набросились быстрее записать их». То есть кто быстрее, кто первым запишет эти слова? Ангелы что пишут?
Они же награду пишут, так ведь? Поэтому я увидел, как даже говорится, 33. Их было 33 ангела, они соревновались между собой, чтобы побыстрее записать эти слова. Этот хадис передал имам Аль-Бухари. Поэтому, дорогие братья, во время намаза, когда сами совершаете или за имамом, когда мы говорим «Сами Аллаху лиман хамида», восхваляйте Аллаха. Где-то говорите «Раббана лакаль хамд». Это все правильно, пророк так говорил. Где-то говорите «Аллахумма Раббана ва лакаль хамд». А где-то вы можете сказать «Раббана ва лакаль хамд». Хамдан кафиран таййибан мубаракан фи, но обязательно понимая то, что вы говорите. Это очень важно. Помимо этих зикров, есть еще много зикров, которые говорил пророк, саллаллаху алейхи вассалям, и некоторые, они возьмут половину этой страницы. То есть бывало такое, что посланник Аллаха выпрямлялся с рукуа, и так долго восхвалял Аллаха, обращаясь к Нему, что некоторые сподвижники, его же не видно, он там, а они же сзади стоят. Они вот так смотрели, может быть, что-то случилось, почему он не уходит на земной поклон. И видели, что пророк до сих пор стоит и говорит какие-то слова. Эти зикры, они тоже есть в книгах, но они уже длинные, поэтому я их приводить здесь не стал. Все, мы завершили второй киям, и наш следующий этап, мы уходим куда? Земной поклон, суджуд. Что такое суджуд? Суджуд – это жемчужина намаза. Это кульминация намаза. Все, вот ты прошел через все этапы, и вот ты пришел к самому знаменательному часу своего намаза, ты уходишь в земной поклон. Это самая важная, самая ценная часть намаза, суджуд. Когда твоя голова находится где? На земле, где люди ходят ногами. Вот это твое положение суджуда. Буквально несколько слов про это положение. Аллах – создатель всех существ. И Аллах мудрый, Он дал каждому существу, давайте мы сейчас обсудим, посмотрим на живность, на живых существ. Так ведь, животные, птицы и так далее, и так далее. И вот Аллах каждому из живых существ дал свое строение, свою природу, свою физику, да? Субханаллах. Есть среди животных и птиц очень сильные и очень гордые существа. Ну, не все же такие, да? Хвостом виляют. Мы видим, есть львы. Обычно братья статус себе ставят льва уж там, профиль ставят, да, там, но они хорошо, самооценка хорошая у братьев, да, вот. Есть там, не знаю, пантеры, вот эти гордые, большие кошки, да, альхамдулилля. Есть волки, есть сильные носороги, есть слоны, так ведь? Среди птиц мы знаем таких сильных, гордых, да, например, там, не все же стервятники. Есть орлы, так ведь? Есть ястреб, есть там коршун и так далее, и так далее. Есть рыбы, есть насекомые и так далее. Вот, субханаллах, каким бы сильным зверь не был, каким бы гордым он не был, когда ему нужно поесть, он опускает свою гордую голову так низко, что его голова оказывается ниже, чем его даже срамные места. Так нет? Лев, каким бы он гордым ни был, извините, ему хочется поесть, и он, когда подбирает эту еду, его голова оказывается ниже, чем его хвост. Аллах
вот так их заставляет, приземляет. Орлы, такие гордые, да, такие сильные, они тоже, когда поедают еду, подбирают, у них получается хвост оказывается выше, чем их голова. Но человек исключение. Аллах не заставляет человека подбирать еду, питье головой. Так ведь? Не надо человеку так низко опускать свою голову, чтобы подобрать еду. Нет, он руками берет, он даже руками неохота. Он придумывает какие-то инструменты, чтобы не нагибаться. Так ведь? Вот сейчас видите, ЖКХ, работники ЖКХ, они собирают мусор. Чтобы не опускать голову и не мучить свою поясницу, они там чипсы им дают специальные, и они этими чипсами вот так мусор подбирают, то есть гордо. Алхамдулилля, это хорошо, так ведь? То есть ученые говорят, Аллах избавил человека от этого унижения, чтобы опускать свою голову для того, чтобы подобрать еду. Нет. Но есть у человека одно положение. Только одно положение, когда на самом деле его надменный лоб, высокомерное лицо его, оно оказывается так низко, что его срамные места, да, не такие уважаемые, как лицо, они оказываются выше, чем его лоб, чем его лицо, чем его голова. Это какое положение? Это суджуд. И перед кем это? Перед Аллахом. Не перед едой, не перед водой, а только перед Аллахом. То есть вот оно единственное положение, когда Аллах Тааля так опускает наше лицо, что лоб находится там, где люди ногами ходят, на земле. И вот это самое великое положение раба. Лучшего положения для человека нет и не может быть. Акрабу ма якуну аль-абду ли раббихи фахуа саджид. Посланник Аллаха, саллаллаху алейхи вассалям, сказал, самое близкое положение раба к своему Господу – это его земной поклон. Все, вот ты ближе к Аллаху, ты никак не можешь быть, чем в суджуде. Вот это и есть твое рабство. Вот это и есть признание твое, что ты раб Аллаха, а Он твой Господь. Когда ты вот этот лоб свой, мы же перед врагами, у нас вообще в исламе нет. Когда даже мы с кем-то здороваемся, идем к каким-то царям, поясной поклон мы ни перед кем не делаем. В сунне есть салям, в сунне есть, можно издалека вот так рукой махнуть, Пророк салям махал вот так рукой, да? Можно обняться, можно поздороваться, постучать там по плечу, я не знаю, да? Но никогда не было такого, чтобы вот так мы опускали голову. У нас в умме нет. Хотя в других народах это было. Потому что тот же Юсуф, помните сон? Он увидел, что звезды, солнце и луна падали ниц перед ним. И поэтому ученые говорят, может быть, тогда это было, но Аллах избавил нашу умму от этого. Поэтому мы падаем ниц только перед Аллахом. И это самое великое положение. И вот посмотрите структуру суджуда. Почему суджуд – это кульминация намаза? Потому что в это время, в этом положении участвует наибольшее количество органов нашего тела. Посланник Аллаха, саллаллаху алейхи вассалям, сказал, во время суджуда вы должны коснуться земли. Сколько органов? 7 органов. И он показал, это ноги, 2, колени, 4, ладони, их 2, 6. А затем он показал лоб и вместе нос показал. То есть получается, для того, чтобы суджуд был суджудом, вот мы разбирали рукух, да? Условие суджуда, чтобы 7 органов твоего тела были на земле.
там, где люди, животные ходят ногами. Поэтому, к сожалению, есть некоторые братья, когда заходишь на намаз, сзади видишь, некоторые совершают суджуд, а ноги вот так болтаются. То есть пальцы ног не коснулись земли. Неправильно это суджуд. Этот суджуд не считается, потому что у него не 7, а 5 органов только коснулись земли. Обязательно, и детям надо говорить, особенно дети, они на суджуд уходят, а ноги вот так, играют они, да? То есть обязательное условие суджуда, чтобы 7 органов тела коснулись земли. И еще другое правило есть интересное. Ученые, почему пророк, саллаллаху алейхи вассалям, призывал нас не уподобляться животным во время намаза? Один из уподоблений, когда вот эти части, локоть касается чего? Локоть касается земли. То есть как собака. Нельзя лежать как собака. Обязательно мы опираемся на ладони, а локти не должны касаться чего? Земли. То есть получается, локти не касаются земли. Внутренняя часть локтей не касается боков. Вот так, если прямо народу много, мечеть маленькая, вот там да, может быть, но ученые сказали, внутренняя часть локтя не должна касаться боков человека. То есть надо немножко расстояние держать. Живот не должен ложиться на что? На ноги. На ноги. Ноги не должны ложиться на икры. То есть, почему вот это все? Потому что каждая часть тела, она должна самостоятельно участвовать в этом положении намаза, суджуд. Я смог объяснить? Да? То есть, живот не касается ног. Ноги не касаются. Бутлар и карагатими. Вот это все отдельно должно быть. Кроме как у женщин, конечно. Потому что в нашем мазхабе есть различие между мужским и женским намазом. Женщины, сестры, когда совершают намаз, они должны быть собранными. И поэтому те правила, которые касаются нас, может быть, они являются исключением для женщин. Это другой вопрос, здесь это не наша тема, да? Поэтому каждый орган должен быть счастливым за то, что он самостоятельно совершает намаз. То есть бір ағза икенче ағзаға салынмасын. Құрсағың бұтларыңа салынмасын. Чөнки құрсағың қарының бұтыңа тисе, все, ол уже қатнашмый сәждәдә. Бұтларың икрага салынмасын. Білеклерің тимәсен гәүдәңә дә һәм ятмасын җиргә дә. Һәрберсе мустақил рәвештә, каждый самостоятельно пусть участвует в суджуде. Какие напитки во время этого блюда? То есть мы обсудили, как правильно принимать это блюдо. Дальше, какие напитки? Тот же хадис вспоминаем, который рассказал нам Хузайфа, пророк саллаллаху какие слова повторял во время суджуда? Субхана Раббияль А'ля. А'ля, то есть пречист мой Господь наивысочайший. 3 раза, 5 раз, 7 раз и еще больше. Этот хадис в сборниках имама Муслима. Еще какие зикры? Абдулла ибн Аббас рассказывает, что посланник Аллаха, саллаллаху алейхи вассалям, сказал: Аллах запретил мне во время рукуга читать Коран. Вчера мы об этом говорили, да? То есть Коран мы читаем и слушаем стоя во время намаза. Поэтому пророк, саллаллаху алейхи, это в Сахих Муслим, достоверный хадис. Пророк, саллаллаху алейхи, сказал: Аллах запретил мне читать Коран во время рукуга, потому что рукуг — это не время чтения Корана. У него немножко цель другая. Это другое блюдо уже пошло. То блюдо, киям, там напиток, да, Коран. А здесь уже другое блюдо. Поэтому пророк, саллаллаху алейхи, сказал: во время рукуга возвеличивайте своего Господа. Вот ты
опустил свою голову, опустил свою спину, ты стоишь перед ним, и что ты должен делать? Цель рукуга, ты возвеличиваешь Аллаха. Субхана раббияль азим. Аллахумма лака ракат, вабика амант, валяка аслам. Смиренно перед тобой мое зрение, мой слух, мои кости, мои сухожилия и так далее. Ты возвеличиваешь Аллаха. А во время суджуда больше просите у Него. Быть может, Аллах ответит вам. То есть в этом хадисе цель, пророк саллаллаху алейхи объясняет, цель рукуга – это возвеличивание Аллаха, а цель суджуда – нужно просить у Аллаха. И, быть может, Аллах ответит вам. Поэтому кьям, у этого блюда есть свой вкус, свой аромат, своя цель. У рукуга свой вкус, своя польза, своя цель. Напитки разные. У суджуда то же самое, есть своя цель. И эта цель в хадисе от Абу Хурайры, тоже в Сахих Муслим, где пророк, саллаллаху алейхи вассалям, сказал, самое близкое положение раба к своему Господу, фахуа саджид, он в земном поклоне. Вот суджуд. Поэтому акфиру фиха дуа, больше и больше просите у него во время суджуда. Цель суджуда – это просить у Аллаха, потому что это как раз то время, когда ты прошел через все эти этапы, дошел до суджуда, и вот пришло время просить у Него. Так ведь? А что мы делаем с вами? 3 раза, максимум 7 раз повторяем Субхана Раббил Азим и выходим с этого положения. То есть мы лишаем себя великого блага. Вот «Валилляхи л-масалю л-агля», да, пример. Мы очень долго шли к какому-то руководителю. Нам нужно было зайти к какому-то царю, какому-то правителю. И у нас были какие-то вопросы к нему. Мы долго шли к этому. Мы записывались, мы объясняли, что вот моя цель такая-то. Он не смог тебя принять, ты снова ушел, снова пришел. И вот, наконец-то, ты на приеме у правителя. Правитель перед тобой. И ты все забыл. Правитель спрашивает, у тебя какой вопрос был? У вас какой вопрос был? Давайте говорите, у меня времени нет, да? И ты все забыл. Ну, не записал, не это, да, списка нет, все забыл. Он такой, ну, рахмат вам, спасибо, и все, ушел. То есть ты столько шел к этому и не смог воспользоваться. Так ведь? Конечно, правитель, он плохо подумает о тебе. Он думает, вот что за человек, глупец, да? Столько ко мне шел и забыл, да? Вот, субханаллах, мы прошли через все этапы. И вот мы находимся в самом близком положении к кому? К Создателю. И проблема в том, что мы быстрее Субхана Раббиль А'ля говорим и выходим с этого положения. То есть мы не умеем пользоваться вот этим положением. И нам надо научиться. Нам нужно научиться. Поэтому есть огромное количество зикров, огромное количество дуа посланника Аллаха, саллаллаху алейхи вассалям, с которыми он обращался к Аллаху, когда? Во время суджуда. Во время суджуда. Ищите эти дуа, найдите их, выучите эти дуа и обращайтесь к Аллаху с этими дуа во время суджуда. Может быть, за имамом вы не успеете, потому что все-таки правило фарз намаза, джамаат намаза, имам не должен слишком удлинять намаз, потому что даже мы знаем, пророк саллаллаху алейхи ва саллям иногда намеревался совершить долгий намаз, но он, как только слышал плач ребенка, ему становилось жалко мать этого ребенка, и он ускорял намаз. Так ведь? Поэтому это правило. Но во время киямов ночных, во время науафиль, кто вас выгоняет с мечети? Вот пойди и читай намаз. Пришел духа читать. Во время этих намазов, когда ты один, ты можешь хоть сколько совершать суджуд. И пророк, саллаллаху алейхи ва саллям, он обращался к Аллаху многими зикрами. Все не буду приводить, но давайте буквально один. В Сахих Муслим
Абу Хурайра, радиаллаху, передает, что посланник Аллаха, саллаллаху алейхи вассалям, когда совершал земной поклон, он обратился к Аллаху следующими словами. То есть все, время дуа пришло. Аллахумма гфир ли занби кулля, диккаху ва джилля, ва аувалаху ва ахира, ва аланиятаху ва сирра. В переводе означает: о Аллах, игфирли, прости меня, занби кулля, прости мне все мои грехи, большие и маленькие, прежние и последние. Ва аланиятаху ва сирра, явные грехи и скрытые грехи. То есть пророк, саллаллаху алейхи вассалям, во время суджуда просил у Аллаха что? Прощение. И не просто так: о Аллах, прости меня. Он перечислял конкретно: о Аллах, прости мне все мои грехи. И большие, и малые, и те, которые я когда-то давно уже совершил, и, может быть, даже забыл, и последние грехи. Те грехи, которые я совершил явно, и те грехи, которые я совершил скрыто. То есть не оставляй непрощенным ни один мой грех. И вот так он перечислял свои грехи и просил у Аллаха прощения. Кто-то может спросить, да, а почему истигфар? Ну, потому что если мы должны понимать, что беда человека в его грехах. И если Аллах простит рабу своему грехи, то все баракаты, все богатства, которые не могли до нас дойти из-за наших грехов, они сами найдут нас. Поэтому иногда не надо просить у Аллаха дождя, как это сделал Умар ибн Хаттаб во время истиска. Он просто попросил прощения. И как только он попросил прощения, Аллах дал им дождь. И люди спросили: так ты ничего про дождь не сказал. А он сказал: а я сказал то, что дождь приводит нам. Я причину дождя назвал. А причина, почему дождь не идет? Потому что грехи. И во время суджуда, если Аллах простит тебе грехи, Он избавит тебя от многих бед, от многих страданий. Потому что эти беды, эти страдания, они приходили к тебе из-за твоих грехов. Поэтому пророк ﷺ во время суджуда просил у Аллаха прощения. Есть еще, вы знаете, есть еще такие зикры, которые пророк ﷺ использовал и в рукуге, и в суджуд. Например, «Суббухан куддусун раббуль маляйкати варрух». Это слова зикра, поминания Аллаха. Вспомнили таравих, да? Вот эти слова пророк ﷺ говорил во время рукуга, во время суджуда. Он восхвалял Аллаха. «Суббухан куддусун раббуль маляйкати», то есть твоя чистота от всех недостатков. «Куддус», то есть твоя святость, ты святой. «Раббуль маляйкати варрух», ты Господь всех ангелов и ангела Джибраиля. Пророк ﷺ говорил эти зикры во время и рукуга, и суджуда. А есть еще другой зикр. И во время рукуга, и суджуда. «Субханак Аллахумма раббана ва бихамдик Аллахумма гфирли». И во время рукуга он говорил, и во время суджуда. То есть это несложные зикры, которые можно использовать и во время рукуга, и во время суджуда. Все, мы завершили суджуд. Поднимаемся. У нас короткий ташахуд. Так ведь? То есть мы садимся, джальса, между двумя суджудами. Вот это тоже является отдельным рукном, как тот кьям, да? И есть, к сожалению, много молящихся братьев и, наверное, сестер, проблемы они одинаковые, которые после завершения первого суджуда, они поднимаются, но не до конца, они уходят уже на второй суджуд. Это беда. Это тоже беда, потому что человек должен выпрямиться и в этом положении что сделать? Успокоиться. Каждый вот этот позвоночник, он должен принять свое исходное положение, именно джальса, сидения, и он должен успокоиться. И только после этого он может совершать второй суджуд. Запомните это правило. Это обязательно. Мы можем нарушить свои намазы, потому что это условие намаза. Итминан. Да? Все, мы садимся. В этом месте иногда пророк ﷺ тоже говорил некоторые зикры. Как, например, есть один зикр у Абу Дауда, хадис, который передал Хузайфа. Посланник Аллаха между двумя суджудами говорил следующие слова. «Рабби гфирли, рабби гфирли». «О Господь, прости меня, о Господь, прости меня». Этот хадис в сборниках имама Абу Дауда.
Есть другой хадис от Абдулла ибн Аббаса, в сборниках Абу Дауда и Тирмизи. Посланник Аллаха между двумя суджудами обращался к Аллаху следующей мольбой. Аллахумма гфирли, вархамни, вахдини, ваджбурни, ваафини, варзукни. То есть в переводе означает Аллахумма гфирли. То есть вот мы сидим между двумя суджудами, пока еще не спешим на второй суджуд, и мы говорим Аллахумма гфирли, о Аллах, прости меня, вархамни, не спошли на меня свою милость, милостивайся надо мной, вахдини, как переводится? Наставь меня, направь меня на путь истины, ваджбурни, исправь меня, где-то что-то я делаю не так, останови меня, исправь меня, ваджбурни, ваафини. Турки говорят афият олсын, да? Афият, афия. То есть избавь меня от чего? От бед, от болезней, от проблем. Афи, ваафини. То есть избавь меня, да? Варзукни. Дай мне удел мой, ризк мой дай. И вот, субханаллах, ученые говорят, если вы вникнете в смысл вот этого короткого дуа, пророк саллаллаху алейхи вассалям, вы увидите, что в этих словах счастье для мусульманина в этой жизни и в мирской, и в вечной жизни. То есть вот в этих словах есть абсолютно все. Потому что пророк, саллаллаху алейхи вассалям, его слова, его дуа были сливками. Молока никогда не было. Его слова были сливками. Он говорил коротко, но очень содержательно. Поэтому если мы между двумя суджудами будем обращаться к Аллаху с этими словами, Аллахумма гфирли, вархамни, вахдини, ваджбурни, ваафини, варзукни, все, что нам нужно, как в этой мирской жизни, так и в вечной, все там. Тебе нужно прощение, все, вот здесь прощение. Тебе нужна милость Аллаха, рая не будет без милости Аллаха. Бараката, счастье не будет без милости, вот тебе милость Аллаха. Ты иногда ошибаешься, тебя нужно остановить, тебя нужно исправить. Аллах тебя исправит, остановит. Вот здесь. Тебе нужно спастись от бед, страданий, болезней. Вот, афини, Аллахумма афини, варзукни, ризк Аллаха. Ты просишь у него. Так ведь? Поэтому все, что тебе нужно, в этих дуа, сказали ученые. Два варианта получается. Рабби гфирли. И второй вариант. Аллахумма гфирли, вархамни. Ну, можно иногда путать. Я сам путаю места, да, когда я говорю. Потому что иногда бывает так. Аллахумма гфирли, вархамни, вахдини, ваджбурни, ваафини, варзукни. А есть еще третий вариант. Варфани. Возвысь меня. Возвысь меня. То есть перед собой. Вот, поэтому этот хадис передал Абу Дауд Тирмизи. Вот это тоже, дорогие братья, тот пазл. Помните, я вам обещал, мы будем пазлы собирать намаза. Полноценного намаза. Вот эти пазлы, многие, они просто, даже не знают про их существование. 15 лет намаз читаем, но мы даже не знаем, что вот эти дуа пророк саллаллаху алейхи вассалям делал между двумя суджудами. И это очень важно. Все, мы завершили короткие джальса. Хотя тоже должны понимать, что иногда пророк саллаллаху алейхи вассалям оставался сидеть между двумя суджудами так, сколько он во время суджуда был. Вот для нас это какой-то промежуточный, к сожалению, для многих, а это целый рукан намаза. Это целое звено намаза важное. И бывало так, что некоторые сподвижники, зная, что еще второй суджуд есть, а пророк до сих пор его не делает, они вот так смотрели, может быть, что-то случилось с пророком, да? И пророк потом, когда завершал эти молитвы, он делал второй суджуд. Здесь можно еще задать вопрос, почему два суджуда? Два суджуда, да? Потому что киям, рукух один, да? И вот два суджуда. Некоторые ученые говорят, что некоторые вот эти повторения во время поклонений, вот посмотрите, 5 намазов. Так ведь? Не один раз же там сразу взял и все почитал. Нет, 5 намазов. Утро, обед, икенде аср, магриб, да, все в свое время. И у каждого свое количество, своя доза, да. Это тоже ученые сравнивают с едой и с питьем. Вот когда человек пьет воду, его организм требует, ученые, врачи говорят же, надо в день 3 литра воды выпить. Вот ты сейчас подойди, возьми банку 3-литровую и выпей. Будет польза? Нет, вред будет.
Почему? Потому что это за целый день надо. И даже когда мы пьем, это же не воронка, это не бак, бензобак, да? То есть, вот врачи тут сидят. Мы пьем глотками. Посланник Аллаха даже сунна призывает нас, когда пьете, делайте 3 глотка. Между глотками вдыхайте воздух. Это ценность воды. Нужно, чтобы вот эта вода, она давала тебе больше баракат. Вот ты бисмилля сказал, выпил, сделай глоток, потом вдохни воздух, выдохни, потом 2 глоток. Не так, как иногда детей надо, все, там сейчас, да. То есть, чтобы баракат был, вот, понимаете? То есть, здесь пользы будет больше. Еда, как мы принимаем еду? Мы же не берем вот так, там, улагалып и на себя. Нет, мы ложками, кусочками. Во время пророка не было ложки, но чем ели? Как называлось это? Лукма. Люкма. Пророк ﷺ говорил, не надо вот так кушать, а вот 3 лукма. То есть это величина была. Только 3 надо пальца. Особенно, когда людей было много, Пророк ﷺ сказал, не надо 5 пальцами. Лукма. Вот, он поправлял. Вот так надо, поменьше. То есть в этом польза. И даже врачи, когда прописывают нам лекарства, они говорят, в течение 10 дней принимайте в день по 3 раза по 1 таблетке. Если вы умный, купите в аптеке таблетки и скажете, зачем мне 10 дней мучиться, давай я сразу. Вместо того, чтобы лекарство принести тебе пользу, оно станет отравой для тебя. Так ведь? Поэтому постепенно, по дозам. И вот эти ракагаты, то, что 4 ракагата, то, что 3 ракагата, то, что 2 ракагата, вот это все, в этом есть мудрость. И то, что 2 суджуда, то, что по 3 раза, по 5 раз, по 7 раз, вот эти зикры, это как будто ты ложкой кушаешь еду, принимаешь, и пользы от этого будет намного больше. Но не все просто так, оно как-то придумано. Аллах не спаслал и научил нас совершать поклонение наилучшим образом. Значит, совершили 2 суджуд, то же самое. И мы с вами, последний этап намаза, это ташаххуд. Да? То есть ташаххуд, это вот именно процесс, когда мусульманин сидит на намазе. И мы знаем, что последний ташаххуд – это рукн. Это рукн. То есть ты после того, как завершаешь, если 2 ракагатный, после 2 ракагатов ты обязан сесть. Если 4 ракагата, ты обязан сесть. После 2 он не рукн, ваджиб. Если ты забудешь после 2 ракагата сесть, даже ат-тахият не прочитал, но ты встал на 3, ты больше не садишься, и ты сажда и сахву делаешь, да? А последний ташаххуд – это рукн уже. Ты обязан его сделать. И вот Абдулла ибн Мас'уд передает, как-то раз, когда мы с посланником Аллаха, саллаллаху алейхи вассалям, совершали намаз, мы во время ташаххуда начали приветствовать и говорили «Салямун аля Джибраиль, ва Микаиль, ва фулян». То есть пусть мы приветствуем Джибраиля, Микаиля, того-то, того-то, того-то. И посланник Аллаха, саллаллаху алейхи вассалям, показал им свое недовольство. Ну что они неправильно делают, да? Они же учились намазу. И тогда посланник Аллаха, саллаллаху алейхи вассалям, научил их ат-тахияту. То есть тот ат-тахият, который мы с вами знаем, ат-тахияту лилляхи вассалавату ват-тайибат. Обязательно, дорогие братья, надо учить смысл ат-тахията. Каждое слово. Ат-тахият. Тахиятуль масджид. Приветствие мечети. Вспомнили, да, слово? Ат-тахият, то есть это твои слова приветствия. Кому принадлежат? Кому? Лилляхи. Аллаху. Основа ат-тахията, мы возвеличиваем Аллаха, восхваляем Его. Ат-тахияту лиллях. Наши слова приветствия Аллаху. Вассалават. Наши молитвы, наши мольбы. Кому? Аллаху. Ват-тайибат. Все наши прекрасные слова, прекрасные дела, все Аллах Тааляга. Дальше идем. Первое предложение, первая часть ат-тахият – это право Аллаха. Всегда нужно начинать с права Аллаха. Все. Мы возвеличили Аллаха, поприветствовали. Идем дальше. Чье право дальше идет?
пророка: «Ассаляму алейка». Салям тебе. Салям тебе. Кому? Айюхан наби. О пророк. Ва рахматуллахи ва баракату. Когда вы сидите на ташахуде, вы должны понимать, кого сейчас вы приветствуете. Не надо пропускать эти пазлы снова автоматическим режимом. Все, кто-то сказал: а я ат-тахият читал, читал, сейчас салават почитаю. Все, ты уже пропустил ат-тахият. Баракат ты вот этот пропустил. Поэтому, когда ты говоришь: ассаляму алейка айюхан наби, салям тебе, мир тебе, о пророк, ва рахматуллахи ва баракату, милость Аллаха и его баракат. Так ведь? Дальше переходим к кому? К нашим братьям и к нам самим. Сначала право Аллаха, право пророка, дальше нам. Ассаляму алейна. Мир нам. Нам. Ассаляму алейна. Ва аля ибадиллахи салихин. И мир всем праведным рабам Аллаха. То есть во время тахията все, мы уже делаем дуа. Мы делаем дуа. Салават — это дуа пророку, саллаллаху алейхи вассалям. Мы делаем дуа себе, мы говорим: ассаляму алейна. Вот 200 человек сидят, и на намазе про себя все говорят: салям, пусть мир будет Аллаха нам. И кому? Всем праведным рабам Аллаха. Вот сколько на земле праведных рабов, мы за них дуа делаем. Ва аля ибадиллахи салихин. Дальше уже: ашхаду алла иляха илляллах ва ашхаду анна Мухаммадан абдуху ва расулю. Слова имана. Все, мы завершили ат-тахият. Этот хадис у Бухари и Муслима. Дальше что? Салават. Салават пророку, саллаллаху алейхи вассалям. Отдельно. Сподвижники подошли к пророку, алейхи салату вассалям, это у Бухари и Муслима, и обратились к нему: «Я Расуль Аллах, как мы должны молиться, дуа делать за тебя и за твою семью?» Вот так подошли, они очень любили пророка и спросили: как нам делать мольбу за тебя и за твою семью? И они спросили: Аллах научил нас этому? Аллах как-то научил нас этому? Скажи нам. И пророк, саллаллаху алейхи вассалям, сказал: говорите следующие слова: Аллахумма салли аля Мухаммад. О Аллах, воздай салават кому? Мухаммаду. Ва аля али Мухаммад. И его семье Мухаммада. Кама саллайта аля Ибрахим. Ва аля али Ибрахим. Иннака хамидун маджид. Так же, как ты воздал салават Ибрахиму и его семье. Так ведь? Иннака хамидун маджид. Воистину ты хвалимый, достохвальный. Аллахумма барик аля Мухаммад. Он научил сподвижников самому лучшему салавату: о Аллах, благослови аля Мухаммада, ва аля али Мухаммад. И не спошли свое благословение роду Мухаммада, так же, как ты, кама саллайта аля Ибрахим, так же, как ты, кама баракта, так же, как ты дал баракат Ибрахиму и его семье, иннака хамидум маджид. Это самый лучший салават, и этот салават мы с вами, альхамдулилля, воздаем пророку, саллаллаху алейхи вассалям, его семье во время намаза. Вот, дорогие братья, сначала ат-тахият, Аллах, потом пророк. И вот пришло время наше. Вот это время дуа. Это тоже завершение намаза, время дуа. Во многих книгах мы видим, что здесь предлагается для использования один из самых любимых пророком дуа. Это какой дуа? Раббана атина фид дунья хасана, ва фил ахирати хасана, ва кина гадабан нар. Да, пророк, саллаллаху алейхи ва саллям, любил, это мы в Коране знаем, это дуа, да, из Корана. Но есть просто огромное количество зикров дуа, которые пророк, саллаллаху алейхи ва саллям, также использовал после салавата, даже до саляма. Даже до саляма. Всех их я не буду приводить, только одну дуа. Абу Хурайра, радийаллаху анху, передает этот хадис в сборниках Бухари и Муслим, где посланник Аллаха, саллаллаху алейхи вассалям, сказал: если кто-либо из вас завершит ташаххуд, ат-тахият почитал, салават почитал, то пусть попросит у Аллаха защиты от 4 вещей. От 4 вещей пусть попросит защиты. И сказал: Аллахумма инни а'уду бика мин азаби джаханнам. О Аллах, я прошу твоей защиты от чего? От наказания ада. Первое.
«Вамин азабил кабр» – от наказания мучений в могиле. «Вамин фитнатил махья валь мамат» – я прошу у тебя защиты, твоей защиты от смут жизни и смерти. Потому что в течение жизни на нас обрушивается огромное количество фитна. У кого-то фитна, не знаю, карьера, у кого-то деньги, у кого-то женщины, у кого-то еще что-то фитны происходит, да? То есть мы ищем защиту у Аллаха от этих фитн. И также фитны смерти, то есть смуты смерти, то есть это предсмертный миг, это агония смерти, когда вот шайтан, он сделает все, чтобы сбить тебя с пути, и ты просишь у Аллаха защиты от этих смут, да? «Уамин шарри фитнатиль масихи даджаль» – и я прошу твоей защиты от зла, смуты даджала. Даджал, то есть это лжепророк, который объявит себя, даже не лжепророк, антихрист, он объявит себя Господом, Аллахом, и огромное количество людей последует за ним. И даджаль – это самая страшная фитна за всю историю человечества, пророк сам сказал. И время даджаля, оно придет. Поэтому пророк саллям призывал нас после завершения ат-тахият салават, ташахуда, обращаться к Аллаху и просить защиты у Аллаха от 4 вещей. И это, дорогие братья, очень важно. И праведные предшественники, они даже детей учили этому зикру. Был такой имам Таус, и он как-то раз стоял рядом с сыном и слушал, как его сын завершал намаз. Его сын прочитал ат-тахият, салават, а потом салям дал. И вот эти слова он не стал говорить, не стал просить у Аллаха защиты от 4 вещей. Имам Таус сказал: перечитай свой намаз. То есть это не значит, что это фарз. Нет, это нафль, это сунна, да? Но он хотел, чтобы его сын запомнил это и никогда не пропускал. Поэтому есть такие зикры. Например, пророк саллям просил у Аллаха рая и защиты от ада. Аллахумма инни ас'алюка аль-джанната ва ауду бика минан нар. Например, есть хадисы. И все, последний момент. Очень много приходит вопросов про дуа не на арабском языке. Давайте буквально 5 минут, да? Буквально 5 минут, я прошу, сегодня последний урок. Про это писали наши татарские имамы. Еще до революции писали ученые, не просто имамы, да. Про это писал Галимджан Баруди. 1915 год. Был такой журнал «Дин ва адаб», 12-я страница. Он, в общем, когда у него спросили, можно ли делать дуа, когда вот именно в то время, когда дуа принимается, можно ли делать дуа на своем языке, потому что многим татарам тяжело было выучить все дуа на арабском. И они просили у ученых, можно ли просить обращаться к Аллаху своими словами. И Алимджан Баруди им ответил: дуа кылу хайырлы булган урыннарда әлбәттә үз теле яки үз теле кадәр белгән тел белән дуа кылу тиештер дигән. То есть лучше для мусульманина, когда он знает, в какие времена принимается дуа, просить у Аллаха на том языке, которым ему легче, который он понимает. То есть не обязательно всем учить арабские дуа, например, между азаном и каметом, в 3 ночи, да, можно на своем языке, своими словами. А что касается именно намаза, у Галимджан Баруди в 1914 году он фатва дает. Это 2-й номер журнала «Дин ва адаб». Он говорит, вместо того, чтобы обращаться к Аллаху с теми словами, которые ты не понимаешь, человек не понимает этих слов, но он выучил их, зубрит, и говорит, вместо того, чтобы обращаться, а это, говорит, теряет суть молитвы, суть мольбы. То есть человек что-то говорит, да? То есть он сам не понимает, что он говорит. Но он говорит эти слова. Вместо того, чтобы потерять смысл дуа, лучше, говорит, пусть, говорит, человек обращается к Аллаху на своем языке, даже если он внутри намаза.
Поэтому, дорогие братья, во-первых, что касается фарз намаза, здесь не надо рисковать. Это фарз. Здесь твоя главная задача, чтобы Аллах принял твой фарз. И если во время суджуда хочешь обращаться к Аллаху специальными дуа, и во время ташаххуда используй те дуа, которым научил нас кто? Пророк, саллаллаху алейхи вассалям. Это сливки, это сметана, больше ничего не надо. А во время ночных намазов, киямов, во время духа, во время других намазов, бисмилля. Вот Галимджан Баруди сказал. И они еще приводят как доказательство, был такой случай, когда один сподвижник совершал намаз, и он прочитал в последнем ташаххуде, какой-то сунну намаз, не фарз был, а рядом сидит пророк, саллаллаху алейхи вассалям, и сподвижники сидят. И он прочитал ат-тахият, салават, и все, уже можно салям давать. Так ведь? Все, он обязательно сделал. И пророк, саллаллаху алейхи вассалям, вот так приближается к нему и говорит: саль, то-то, проси. То есть пришло время просить, то-то, и Аллах даст тебе. Проси, Аллах даст тебе. То есть он подсказывал ему во время, тот же внутри намаза, да, и пророк, саллаллаху алейхи вассалям, говорит: проси. Вот поэтому, дорогие братья, просить надо. Надо просить. И, субханаллах, это же самые баракатные времена, когда мы можем обращаться к Аллаху и попросить у Него. Поэтому, получается, два есть времени благословенных именно для дуа. Это суджуд и последний ташаххуд. И, дорогие братья, просите у Аллаха помощи и тауфика, чтобы Аллах Тааля открыл для нас мир намаза. Если Аллах откроет для нас вот этот огромный, баракатный, прекрасный мир намаза, да, мы поймем, что все, что нам нужно в жизни, в намазе. Все, что мы хотим получить, это там. Весь баракат это там. Он у нас есть, но мы лишены пока всего бараката намаза. Поэтому пророк, саллаллаху алейхи вассалям, научил своего сподвижника, по-моему, не ошибаюсь, Муаз ибн Джабаля, да? Он говорил: после каждого намаза проси: Аллахумма а'инни аля зикрика ва шукрика ва хусни гибадатик. То есть помоги мне, Аллах, аля зикрика, поминать тебя. Помоги мне, Аллах, благодарить тебя, и помоги хусни гибадатик, то есть поклоняться тебе наилучшим образом. Поэтому пусть Аллах даст нам возможность почувствовать сладость намазов и скучать по каждому намазу, так как скучали сподвижники, так как скучали великие ученые. И если вот эти наши лекции будут таким небольшой искоркой, небольшим началом вот этой борьбы, которая предстоит еще нам, да, чтобы дойти до этого, я буду самым счастливым. Шуанкура, Аллах на рахматы яусын. Даже микрофон не выдержал, да, но вы выдержали, альхамдулилля. И дай Аллах, чтобы наши лекции, наши вагазы, наши вот эти поиски знаний, они всегда будут продолжительными, баракатными. И джазакумуллах хайр. Субханак Аллахума бихамдик.